Есть люди, призвание которых – охранять природу. Знакомьтесь, Сергей Спицын, исследователь снежного барса. Он работает в Алтайском биосферном заповеднике, одном из старейших и самых крупных в России. Сергей Владимирович посвятил свою жизнь изучению и охране ирбиса в Алтае-Саянской горной стране. А это Рик, друг и помощник Спицына. Вместе они преодолели немало препятствий в экспедициях. Рик поднимался высоко в горы, нередко сбивая лапы в кровь в поисках следов жизнедеятельности барсов. Он не раз находил барсиные метки и экскременты. Сейчас четвероногий следопыт на заслуженном отдыхе и живет вместе со своим хозяином на Телецком озере, в заповедном селе Яйлю. Ирбис, скрытный и осторожный обитатель высокогорий, долгое время оставался загадкой. Встречи его с человеком были крайне редкими. Сергей Спицын впервые увидел след барса более 30 лет назад. Здесь видно, что барс идет по более старому следу. Вот свежий след, хорошо подтаял. А вот припорошенный след и побольше размером. В то время он занимался изучением алтайских горных баранов и не думал, что судьба прочно и надолго свяжет его со снежными кошками. С начала 2000-х при поддержке Всемирного фонда дикой природы Спицын с командой исследователей-энтузиастов изучал места обитания ирбиса по всему региону. Ему помогали местные жители Адучи Билетов, Виктор Самойлов и Мерген Марков. Рика, иди ко мне. В этом месте найдена мочевая точка ирбиса. появлением автоматических камер перед учеными открылись новые возможности для наблюдения за отдельными особями и их перемещениями. Так.
Перед вами первые кадры снежного барса на Алтае, запечатленного в 2011 году. Это самец по имени Харгай, и мы еще увидимся с ним. Несмотря на технический прогресс, изучение самой высокогорной кошки в мире всегда сопряжено с трудностями. Сейчас я сделаю. Благородное дело притягивает единомышленников. Предприниматель из Новосибирска Игорь Паутов проникся идеями Спицына. 5 лет назад они вместе с Сергеем организовали группу волонтеров для помощи экспертам в исследовании и охране ирбиса на хребте Чихачева. Экспедиция получила название «По следам снежного барса». Она проводится ежегодно и объединяет десятки людей разного возраста и профессий, приезжающих со всей России. Сентябрь 2019 года. На хребте Чихачева идет 9-я добровольческая экспедиция. Пока распогодилось, нужно оперативно устроить палаточный лагерь. Здесь, как и в любом деле, важен командный дух. Установка штабной палатки требует времени. Она послужит надежным укрытием в непогоду, а также кухней, столовой, местом, где можно просушить одежду и пообщаться у теплой печки. Ночь была ненастной, выпал снег. Пора в первый пеший маршрут. Команда разбивается на группы. Опытные волонтеры, которые участвуют в проекте не первый год, работают самостоятельно и отправляются на гору проверять фотоловушки. Новички идут со Спицыным вверх по течению реки более простым маршрутом. Людям необходимо акклиматизироваться. А течет, так слышишь, горных? Да. Сергей Владимирович вводит их в курс дела. Сразу вот так вот территория большая здесь. Вот где вот тут вот и куда идти, где искать? Правильно? Возникает такой вопрос? Да. Так вот, снежные барсы тоже нигде попало ставят метки. Они ставят в предсказуемых местах для того, чтобы их могли найти другие особи. А это либо узкие гребни хребтов, там, где проходит дорога барса, и он просто увидит, мимо не пройдет. Либо какие-то хорошо заметные ориентиры на местности. Это может быть отдельно стоящая скала, или камень, или вход в ущелье и так далее. В пути добровольцы оглядывают окрестные склоны и прислушиваются к шороху камней. А вдруг где-то вдалеке покажется он, ирбис. Вот этот большой камень, он стоит у входа в ущелье. То есть тут перекрестие дорог барсиных сходится. И вот такой камень, заметная метка, он один тут такой стоит у входа в ущелье. Поэтому он сюда приходит метить. Осторожно, скользко. Вот и заветное место. У этой каменной глыбы установлены 2 типа камер. Опытный волонтер Вячеслав Заметня проверяет особые фотоловушки. Это экспериментальные ловушки на базе полноформатной зеркальной камеры с датчиком движения
и с объемными аккумуляторами. Исследователи намерены получить снимки ирбиса высшего качества, чего пока не могут обеспечить стандартные фото-видеорегистраторы. Вячеслав – врач по профессии. А еще он – талантливый фотохудожник-анималист и орнитолог-любитель. Тем временем Спицын показывает новичкам барсиные метки. Приседает на задние лапы и задними лапами отгребает. Такие движения делает. Вот в этом месте он метит, ставит мочевую точку. Вот в этом месте. С этой стороны. Всем не терпится увидеть, кого запечатлели камеры. А подходить. Сверху Вы смотрите. оттуда смотрите. Да. Сверху. Сейчас я барса покажу. Ой, лисица. Вот это кадра. Смотри, а хвост какой у него, смотрите. А ушко видно потрепанное-то? Это тот самый ирбис по кличке Харгай, первые снимки которого были получены в 2011 году. В переводе с монгольского слово «хоргой» означает «парча». Такое имя зверь получил за свой красивый серебристый мех. Харгаю 12 лет, весьма почтенный возраст, учитывая, что в дикой природе ирбисы живут 10-13 лет. Одно ухо у него обморожено или подрано в битве с другими самцами. Разорвана ноздря. Потрепанный жизнью боец, но бодрый. Он до сих пор производит потомство с самкой по имени Гута, за которой ученые наблюдают уже 8 лет. Каждое свежее видео с Харгаем как встреча со старым другом. Жив старина. И сердцу радостно. Новый день ставит новые задачи. Часть людей идет на маршруты, остальные сворачивают лагерь. После обеда экспедиция сменит локацию. На рассвете Сергей Спицын поднимается по крутому склону. За долгие годы работы он привык к одиночным восхождениям. Теперь добровольцы помогают исследователю экономнее расходовать силы. Можно одновременно работать на нескольких участках малыми группами. Эта тропа снежного барса проходит по этому гребню. В прошлый раз здесь снялась Гута, долго сидела. С этой гривы фотоловушки убирают на зиму, как и с некоторых других мест. Метели и бураны образуют массивные снежные надувы, которые наглухо запечатывают камеры. Конечно, ирбисы не единственные животные, которых фотоловушки фиксируют на хребте Чихачева. Здесь камеры снимают зверей, которые служат им едой, а также хищников, пищевых конкурентов снежного барса.
Короткий отдых, перекус с горячим чаем. Что еще нужно человеку на высоте 3300 метров? Дела не ждут. Пора на спуск. Экспедиция в самом разгаре. Все участники вполне освоились в горах. Ну что? Время лето. Осень. Видели снег, солнце видели. Такую красоту видели, горы такие классные. Добровольцам некогда скучать. Сегодня на кухне дежурит Фрида, полевик с большим стажем. На обед готовится борщ, а к ужину зреет тесто для походной пиццы. Хорошо, когда есть возможность привезти продукты на машине. Можно организовать более разнообразное и полноценное питание. Добрый борщ состоит из множества ингредиентов. Свежие овощи, зелень, тушенка из мяса алтайского морала от местного производителя. Впрочем, параллельно Фрида готовит и вегетарианский вариант борща. Не было наметов. То есть было прям узкая тропинка. И там что сюда обрыв, что сюда обрыв. Если бы снега намело, то непонятно где там, как там идти там. Не знаю, когда я шла по этой отвесной скале, и там лежал снежочек, и они такие были влажные камушки. Ну, как-то это... Сзади меня шел как раз Ваня, человек, который меня подхватывал. И было пару раз, что я так... Ать! И сзади меня так... За рюкзак. Если бы не Ваня, я бы, наверное, где-нибудь низко скалы уже точно 2 раза могла лежать. В форме интерактива будем демонстрировать фотографии школьникам и рассказывать. Вот выбирает каждый самые интересные фотографии, либо это видео, либо фото. И каждый про свои 4-5 самых ярких фотографий будет рассказывать. Школьники будут задавать вопросы. То есть вот в такой форме Среди добровольцев экспедиции не бывает праздных туристов. Спицын сплотил вокруг идеи сохранения Барса людей, которые по-настоящему вовлечены в общее дело. Они активно взаимодействуют с прессой и телевидением, участвуют в фотовыставках и конкурсах, выступают перед школьниками и студентами. Одним словом, формируют общественное мнение. Сергей Владимирович очень много вкладывает в своих волонтеров, которые здесь присутствуют. Он дает такую информацию, которую ты не найдешь нигде. И услышать эту информацию от человека, который живет этим, который этим дышит, который здесь всегда, который сам уже почти как снежный барс, это очень ценно. И самый вот такой трепетный момент, когда ты шел, тебе было тяжело, ты забрал эту фотоловушку, и либо там сразу открывают ноутбук и смотрят, что там, либо тебе нужно дождаться, чтобы дойти до лагеря, чтобы открыть и посмотреть, ну что же там. И была такая идея снять мультик про снежного барса. Где как не здесь я бы могла набраться материала для того, чтобы снять с детьми мультфильм, чтобы показать им это, рассказать. Я думаю, что это будет что-то очень-очень интересное, потому что дети, они же очень откликаются на такие вещи, особенно на животных, особенно на редких. Ну и снежный барс, он же такой обаятельный, невозможно про него что-либо не снять. У каждого участника экспедиции свое трепетное отношение к Ирбису. Дарья не в первый раз на хребте Чихачева и многое узнала о снежных кошках. Она тонко чувствует живую природу и передает свои эмоции в рисунках и фотографиях. Даша учится в Санкт-Петербургской академии ветеринарной медицины. Она занимается паразитологией и исследует экскременты барса и копытных зверей. Здесь в полевых условиях я собираю экскременты различных животных свежие и смотрю на наличие различных
заболеваний, там ооцис, личинок. И в дальнейшем определяю, либо могу проращивать данные личинки, чтобы уже полностью идентифицировать их и определить, что это за вид, и узнать более подробно. Целью нашей экспедиции является то, что мы можем не только определить численность снежных барсов на данной территории, а также архаров и горных козлов, но еще и показать людям, какие бывают территории, незаселенные людьми, и почему их нужно и важно охранять, и почему нужно переводить данные территории в статус охранной зоны, и насколько это важно для животных, для того, чтобы сохранить их для будущих поколений, чтобы эти будущие поколения не только в книжках знали об этих животных, но и знали, что они существуют в природе. Маршрут следующего дня начинается с подъема по травянистым склонам, которые являются естественными пастбищами для алтайских горных баранов и сибирских козерогов. Сергей Владимирович рассказывает, что хребет Чихачева, где обитает трансграничная группировка ирбиса, является миграционным коридором снежных барсов между Республикой Алтай, Тывой и Монголией. Мы знаем, что браконьерство и снижение кормовой базы являются серьезными угрозами снежному барсу. На хребте Чихачева остро стоит еще одна проблема – разрушение среды его места обитания. В средней части хребта Чихачева разработка, открытая карьерная разработка месторождений полезных ископаемых. Там планируется несколько карьеров глубиной до 300 метров. Ну и понятно, что они километры и более, может, будут в диаметре. Там. То есть в огромные площади будут выключены из территории, там будет очень много техники, что приведет в конечном итоге к уходу оттуда архаров и горных козлов, и в том числе в результате браконьерства, потому что там еще будет горнообогатительный комбинат на 1000. Кстати, это можете посмотреть, у меня есть хорошая статья «Алтай, Аргалий, Каракульский ГОК». Так вот, эта проблема очень серьезная. В прошлом году она очень остро встала, был объявлен аукцион. Добровольцы, кстати, в этом деле очень помогли, подняли очень большой шум, обращались к президенту, обращались в правительство. И в результате сказали, официальный ответ такой был, что в связи с тем, что не поступило заявок на аукцион, он отменен. То есть вот я так думаю, что все-таки повлияла именно вот эта добровольческая активность. Понятно, что эта пока проблема не решена. Решить ее можно только, если запретить вот эту разработку месторождений полезных ископаемых в зоне обитания аргалии и снежного барса на хребте Чихачева именно, потому что есть другие места, где можно. Зачем вот это уникальное место разрушить? Разработка недр негативно повлияет и на другие редкие исчезающие виды животных и растений, занесенных в красные книги. Добровольцам и всем неравнодушным людям удалось отстоять право ирбиса жить в этих местах. Надолго ли? А пока команда Спицына преодолевает горные кручи в пелене облаков. Скоро добровольцы вернутся в мир людей и больших городов, к своей обычной жизни. Но частица их души останется в этих горах, на земле снежного барса. Впереди новые экспедиции и достижения. А краткие итоги этой экспедиции мы что узнали? После обработки данных с ловушек мы имеем следующий результат. 5 барсов снято,
идентифицирована. И еще очень хорошая новость. Гута, самка гута, которой мы уже 2 выводка фиксировали, снимали, снова имеет котят. Это мы определили по ее фотографиям и по видео. Добровольцы – это самые благородные люди на земле, потому что они за свои деньги, в свое собственное личное время занимаются каким-то стоящим делом. И вот я, по крайней мере, счастлив тем, что я даю возможность какую-то хоть минимальную им реализовать вот это свое стремление побыть полезными своей стране.